Добрый день, дорогие друзья! Сдаем нашу очередную печь. Это одна из самых наших надежных, универсальных, в общем, самых, можно сказать, лучших печей с точки зрения надежности, простоты пользования и универсальности. Варочная панель и духовой шкаф. То есть здесь в этой печи есть все. Но помимо того, что здесь есть все, если мы проходим в сторону зала, то мы наблюдаем здесь каминную часть. Прошу заметить, что дом этот, как вы видите, не буржуйский, вполне себе скромный, так что стоимость и цена на работы у нас ниже рыночного, при том, что качество такое же, как могут себе позволить только очень обеспеченные люди. Поэтому, заказывая нам, вы гарантируете себе качественные изделия, которые будут радовать вас и ваших гостей. Всего вам доброго.